Какой милый котик. Котя. Мир котиков. Сейчас Ты фоткаю. малыш? Ты такой малыш? Малыш? Мама, Он гладиться тоже хочет. пофиг, не фоткается. Красота какая в Сочи. Какая красота в Сочи. Красота в Сочи какая. Да, котик? Какая красота. Какая красота. Какая красота. Красота какая там. С этого момента отключился звук. Извините меня, пожалуйста. Я не знала, что если нажать на кнопку, отключится звук. Да, я не знала. А кнопка была на селфи-палке. Я думала, что ничего не будет. А оказалось, что отключился звук. Пожалуйста, простите. Буду говорить на микрофон. Вот. Цапля такая прикольная. У нас тут цапля. Еще у нас тут есть пальма. Есть у нас еще тут такой львенок красивый. Да, красивый львенок. И есть зайчик. Селфи с зайчиком. Вот так. Теперь мы идем на море. Это будет очень долго. Вот тут такой отель. Селфи с отелем. Вот так мы идем. Заболел. Вот там вот море. Да-да. Тут басик у нас. Здесь мы кушаем на 3-м этаже. Вот там. И вот. Так вот все сложно, да? Там котик. Так. Нет, тут еще должен быть котик. Еще котик. Где еще котик? Вот еще котика. Такой милашка, компашка. Мя-мя-мя. Ну вот. Так, идем. Вот у нас такой браслет нам дали. Такой вот браслетик, чтобы нас кормили бесплатно. Бесплатно ходили, бесплатно нас в бассейн пускают. Кушаем хоть что бесплатно и хоть сколько. Ну, что там дают, что кушаем, там можно выбирать. Очень много всего бесплатного. Топ. Лужа, рамочка, такая красивая, ошибка. Вот ошибка. Вест. А там нету мягкого знака. Вместо него стоит запятая. Я молодец, правда? Да. Здесь такой кот, ням-ням. Он боится людей, но мергает очень хорошо. Он просто милашка, компашка, да, Котя? Котя, иди сюда, не бойся нас, мы тебя не скушаем. Он всех боится. Такой красивый, просто няшка. Вот, смотрите. Вот он ходит, ну и ладно.